Рада всех приветствовать на своем канале. Сегодня на календаре 5 марта 2024 года. Дорогие мои, первое, что хочу сказать, очень много вопросов. Я устала отвечать в комментариях на последнее видео политическое, которое я делала об Америке. И оно было удалено мной, потому что было много жалоб по поводу видео и предупреждение, после которого я, естественно, уже не ожидала и удаляла видео. Ну, значит, есть вопросы, которые неудобны для кого-то, чтобы выставлять их на YouTube. Я к этому уже, в общем-то, прихожу, потому что, постоянные нарицания, они просто не идут на пользу канала в любом случае. Значит так. Вот с этим я сделать ничего не могу, поэтому всегда говорила, не все видео удаляются, значит, где-то что-то нормально, для кого-то что-то ненормально. Просматривайте сразу, если я что-то решаюсь делать, дорогие мои. Тема, которую просили повторить, стучит, гремит, на порог ступает. Это 100% произойдет очень скоро у кого-то из вас. Я выставила сегодня 3 позиции, взяла в работу танец шамана. На втором канале для вас уже сделано 2 расклада сегодня, совершенно на другие темы. Ссылочка в прикрепленном комментарии, ровно там, где и тайм-коды. Но сегодня я предлагаю посмотреть все 3 варианта к ряду. Почему? Потому что из тех, кто будут смотреть, события, которые будут описаны в картах, произойдут у кого-то из вас. Я не беру сегодня королев и королей, мне иногда уже просто тошнит, понимаете, делать на королей и королев тоже нужно меня понять. Плюс я сегодня планирую сделать очень интересный для вас расклад из рубрики «Очевидное, невероятное». Поэтому всех, кто интересуется этой темой, прошу не расходиться. Итак, дорогие мои, стучит, гремит, на порог ступает. Это 100% скоро произойдет у кого-то из вас. Давайте посмотрим, что покажут карты по позиции номер 1. Какое событие покажут карты? Так, очень интересно. Смотрите, я бы сказала, что на работе вы получите какие-то деньги, которые в прошлом из-за инициативы, либо подлости, либо хитрости некой дамочки были либо заблокированы для вас, либо пообещали дать, но не дали. Вот у меня как задержка, о которой вы уже так себе подумывали, наверное, я их вообще не получу. Касается это какой-то помощи, какого-то гонорара, какой-то добавки, либо в принципе может идти речь о повышении гонорара либо зарплаты, мне сказать по этому раскладу сложно. Могу сказать только одно, что благодаря некой барышне в прошлом, с ее легкой в кавычках руки, вы эти деньги не получили, либо повышение по деньгам не получили и опустили по этому поводу руки. На сегодняшний день показывает, что барышня, которая строила козни, благодаря которой у вас, по сути дела, умыкнули, да,
Это может быть, когда на кого-то перечислили или решили дать кому-то, кто-то подсуетился, да, то, что, в общем-то, заработали или заслужили вы. Вот так это выглядит по раскладу. Сейчас ей достаточно проблематично шкодить. Вот мне хочется сказать, что устранили ее, или она не имеет никаких возможности поддавливать ситуацию, я не знаю. То есть она как обезоруженная мне падает, ни словом, ни делом, вот как закрытая, да, такое вот, то есть сама себе там делай все, что хочешь, но как бы сюда не лезь, да, в финансовую сторону не лезь. Поэтому, дорогие мои, вот совершенно неожиданно для вас, как раз-таки в самый подходящий момент, потому что карты показывают с деньгами не очень, трудности, да, сложности, трудности, вы получите то, что должны были дать вам ранее. Вот так показали мне карты эту позицию. Вот так показали карты эту позицию, дорогие мои. Я сразу должна сказать, здесь о денежной единице, здесь не о повышении по должности, здесь конкретно вот какие-то деньги прорисовываются в раскладе. Позиция номер 2. Стучит, гремит, на порог ступает. Это 100% скоро произойдет у кого-то из вас. Сказал, как отрезал, да? Очень интересно. Вы у меня здесь рассматриваетесь как мама, что ли? Я бы говорила, что здесь аудиенция с врачом относительно ребенка. Смотрите, здесь может проиграться только две ситуации. Две я и озвучу. Какая-то из них проиграется 100%, либо кому-то двоим из вас проиграется каждая позиция в отдельности. Вот так может быть. Уже наблюдала я за этим, такое тоже случается. Смотрите, вердикт врача. У меня так и хочется сказать, попадете, вот тут я не могу быть убеждена, случайно попадете, порекомендуют, или этот человек будет как последнее звено в этой инстанции, да, то здесь вы получаете на руки документ и заключение врача после осмотра. Причем мне очень хочется сказать, что это или главврач больницы, или зав. Отделением. В любом случае это человек либо со званиями в медицине, либо доцент, я не знаю, кто угодно, либо человек, имеющий опыт врачебный, либо он не молод еще, могла бы сказать, к тому же, как вариант. Сказал, как отрезал. Здесь вот карты удовлетворения. Какой-то спорный вопрос по ребенку. И первая версия. То ли ребенок очень часто болел и был прикован к постели из-за своих болезней, да? То ли мы видим здесь ребенка, который не мог вычухаться буквально из какого-то заболевания, да, и врачи наверняка либо неправильно диагноз ставили, либо неправильно лечили. Но вот спорный вопрос, когда нужно было разрешать. И я вам могу сказать, что тот вердикт врача, то заключение, которое сделано, он говорит о том, что все будет окей, будет поправка. И на долгое время вы не будете нуждаться в дополнительных осмотрах, вот как-то так. Это первая версия. И вторая версия, мне она легла в канву раскладки этой в более таком правильном вариации. Знаете, когда говорят «время терпит», вот тут это время терпела только одна сторона, вы. Если ребенок
неходячий, девочки. Вот тут может быть ситуация, когда с малечку неходячий, либо в детстве получил какую-то травму, вот что-то такое было. То ли колясочник, то ли инвалид. И здесь речь шла о том, чтобы получить какой-то документ. Тогда я прочитываю расклад так. Вы получите заключение врача после осмотра. Если здесь речь идет о группе, то вы получите группу, за которой последуют какие-то выплаты на длительный промежуток времени. И опять-таки я подчеркиваю, в заключении или это сказано будет устно самим этим врачом, который будет давать это заключение, что вам долгое время не нужно будет бегать по осмотрам и получать подобные бумаги. Вот у меня вот так лег расклад по второму варианту. Вот знаете, как будто бы время наконец-то пришло попасть в нужное время, в нужное место к нужному врачу, который решит этот спорный вопрос полюбовно в вашу сторону, наконец-то. Но карты показывают, что вы очень долго этим занимаетесь, либо долго лечите по первому прочтению ребенка от чего-то, да, наверное, неправильно, либо... Ну вот, понимаете, этот визит к врачу, он вам дает такую твердую опору, либо уверенность в том, что будет окей, да? Вот либо какая-то из ситуаций, либо две, но разным людям проиграется по второй позиции, мои хорошие. И третья позиция. Стучит, гремит, на порог ступает. Это 100% скоро произойдет в жизни у кого-то из вас, мои хорошие. Вот хочется сказать, припечатают, получи, фашист, гранату. Ну. Будет весточка, девочки, я не знаю, это будет устный разговор, это будет звонок, больше похоже на звонок, честно говоря, такое, знаете, шу-шу-шу, опять-таки по картам падает. Сейчас я все-таки доложу, потому что... Ну, девочки, вот тут то, что я вижу, вам принесет большую радость и передаст это сообщение, либо скажет вам об этом женщина. Причем это будет сказано в подробностях, да. Смотрите, здесь как положить на лопатки. У меня четко по картам проходит некая барышня, которая благодаря своей инициативе, и я не побоюсь, здесь либо какие-то закулисные гадости, сделанные относительно мужчины, мне он падает жезловый, принесла много горя, да, вот так, много боли, много горя. Либо это оговор, либо это обман. Во-первых, вскрывается какая-то истина. В большей степени по этому раскладу, когда вскрывается магия, девочки, я бы читала по этому раскладу, потому что здесь инициатива заниматься негативщиной, вот так вот больше, негативщиной втихаря и по отношению непосредственно к какому-то мужчине. Вот принести ему зло, беду, отомстить, вот все что угодно, да, здесь. И читаем мы по картам таким образом. Вы получаете известие, когда женщину, которая сделала
причинила много страданий, много боли, много негораздов в жизнь несла некому королю жезлов, неожиданно постигла расплата, мне хочется сказать. Вот расклад больше похож на бумеранг. И знаете, вот в самом разговоре между женщиной, которая вот пентаклевая она падает, и вами, так и хочется сказать, она сделала свой выбор и принесла башню в свою жизнь, получив фашист-гранату. Здесь будет сказано без вариантов, без шансов. Что-то произойдет у нее в финансовой сфере, но очень-очень разрушительное. То есть она что-то потеряет катастрофически дорогое, либо важное. Это может быть дом, это может быть здоровье, то есть тело, деньги, работа, бизнес, вот такое. Вот в этом может быть потеря, причем это придет неожиданно и в два этапа. Сначала это будет частичное разрушение бизнеса, денег, дома, работы, чего угодно, а потом как будто бы добьют. То есть человек, который получает по заслугам. Нет жалости в разговоре у вас с этой барышней, нет ничего, кроме радости, да, то есть здесь как бы мы говорим о том, что получила сполна и получила справедливо. Бумеранг не дремлет. Я всегда говорила, эта штуковина, она такая, натворил чего-то, запасайся вазелином. Вот как-то так. Бумеранг у нас болезненный. Вот такая история будет у кого-то из вас вскрыта, и будет разговор, будете обмустякивать эту тему вдоль и поперек и радоваться за то, что огребла барышня, которая причинила много боли, страданий, либо ложью какой-то, оговорами, либо все-таки магией, дорогие мои, что больше ложится в канву этой выкладки. Вот так показали карты мне эту позицию. Вот такие расклады у нас сегодня 3 получились, и я вас прошу не расходиться. Далее будет у нас впереди интереснейший расклад. Ну а говорю вам пока-пока. До очень скорой встречи.